Украины была культура, которая ей до сих пор недооценена, не понята, не воспринята, неизвестна даже то, что было, не очерчены ее границы, не, э, нет э, какого-то э, критерия, по которому... Э, того или иного, то или иное культурное явление можно отнести к украинской культуре или не к украинской. Да? Например, я слышал Дмитра Мильановича Горбачева, который объяснял, почему Кандинский не украинский художник, а Малевич украинский художник. Да? Кандинский родился в Москве, Малевич в Смоленске. Лет с шести оба жили Кандинский в Одессе, Малевич в Киеве. В семье говорили у Кандинского на русском языке, у Малевича на белорусском. А оба реализовались в России. При этом вот субъективное ощущение Горбачева, что Малевич – это украинский художник, Кандинский – не украинский, основано ни на чем. А на его субъективном ощущении. Да? Кандинский выставлялся в городе Одессе и в Киеве до 2014 -го года ежегодно. Возил сюда салоны из Депска. Он был больше связан своей деятельности с Украиной в ее нынешних границах, да? чем Малевич. Но Малевич, наверное, больше был связан с украинством. Но нельзя сказать, что как бы на порядке больше. То есть это все субъективно. Мы не знаем, где пролегают границы украинской культуры. До сих пор животрепещущий вопрос, является ли украинским писателем писатель Гоголь. Да? Очень нерешенный вопрос. И для меня показательным является рассказ человек, который там Драгобыча я не был Дрогобыче, видел дом Бруна Шульца, на котором написано было, что тут по-немецки жил выдающийся австрийский, великий австрийский писатель Бруна Шульц, по-польски было написано, что жил великий польский писатель Бруна Шульц, на иврите было написано, что жил великий еврейский писатель Бруна Шульц, а по-украински было тоже написано, что тут жив... Бруно Шульцу не было написано, что он украинский писатель, потому что и австрийцы, и евреи, и поляки, их уровень притязаний позволяет им притязать на фигуру вот этого писателя еврея, который в Австрии писал по польски. То есть этот человек в украинской части Австрии, он писал по-польски. Да? То есть а, сильные культуры не боятся. Слабая культура боится. Украинская культура чувствует, ну, чего такие бедные бы дурные, чего такие дурные бы бедные. Да? Украинская культура чувствует себя слабой и поэтому боится претендовать на то, чтобы быть сильным. А, я уже говорил о том, что невозможно себе представить ситуацию в России, когда, допустим, три года назад был впервые издан Маяковский, да? а в Украине три года назад впервые был издан серьезный том Михаила Саменка. Это зашкаливает. Причем был издан не полностью. Он был издан без вещей 30-х годов, когда он очень уже испугался за свою жизнь и начал славить Сталина, но это тоже часть его личности, его какого-то пути творческого, да, который наследие, да, тоже нельзя игнорировать. Но тем не менее, большой вот такой вот том Семенка был издан. В 2010 или 2011 году. Это э, цирк. Э, цирк то, что э, до сих пор улицы Семенка нет в Киеве. Или там девушка Рупия. Мы не знаем, что такое украинский футуризм. Мы, за исключением э, Рыльского, не знаем, что такое украинская неоклассика. Э, мы знаем общую, общую фразу о расстрелянном ведро джине, оно не стало частью культурного обихода до сих пор мы не знаем украинской истории она интересная мы, наши э, э, пенсионерки которые лузгают семечки потом приходят домой и смотрят сериалы про русских солдат какие они крутые приходят в училище там такой офицер прошедший афган он настоящий пацан и он из этих пацанов делает тоже настоящих пацанов и сейчас вот они придут и завоюют Крым и завоевали Потому что в сознании массово Украина проиграла крымскую кампанию тогда, когда начала смотреть русские сериалы про правильных пацанов. Одна из причин этого – это языковая политика. Как известно, часть населения Украины говорит на русском языке. Правда? Вы слышали это, Вот. Какое... Вот как бы есть при этом западная Украина, которая тоже достаточно русифицирована на уровне на Интеллигенция вся жестко украиноязычна. Язык жестко увязан с национальной идеей. Русский язык считается языком оккупанта. А в восточной Украине русский язык считается языком города. А украинский язык ⁇ села ⁇ Я вырос в городе Одессе, и для меня уже в зрелом возрасте было сюрпризом, что на украинском языке можно говорить городские вещи. При том, что э, моя мама знала украинский язык в совершенстве, она, и ее украинские подруги приводили детей, чтобы она им проверяла э, сочинение. Вот родилась в селе если кто-то слышал в радиевка такое когда-то мало кто слышал сейчас уже все слышали вот и поэтому в доме говорили по-русски но украинский язык жил на уровне там идиом радиологизма но при этом русский язык был языком высшего образования языком карьеры языком города Украинский язык был языком детства вместе с Идишем, языком милой идилии, воспоминания о том, как было просторно, как вот корову, держали, козочка была. А, так вот, вопрос о языке. А, культурную Галичина вот, при этом чувствовала себя всегда украинским пимонтом по аналогии с... Италии, откуда вот из Пимонта пошло, Гарибальди начал Италию освобождать. И Галичина чувствовала себя украинским Пимонтом, и до сих пор чувствует. И гуманитарная повестка Киева, который никогда не был столицей страны. Он был столицей Союзной республикой, республики, в Москве воспринимался как один из регионов и воспринимал остальные регионы и Львов, и Одессу, и Днепропетровск, как конкурентов а не было такой метапозиции. Киев был не в состоянии сформулировать повестку культурной политики. Ее сформировала Галичина с непониманием психологии русскоязычной Украины, благодаря чему сегодня в городе Харькове убивают людей, потому что э, Меседж був такий, Ми будемо розвивати українську культуру, бо її може розвивати лише Україна, окрім України ніхто, а російську культуру буде розвивати Москва, бо у російськомовних є своя культурна батьківщина. Це Москва. В результаті вся русскоязична частина України. Получила вместо русской культуры московский идеологический продукт. Она его ела эти 10 лет. Она смотрела эти сериалы. Потому что украинских сериалов не просто не, не, вообще не снималось, а на русском языке тем более не снималось. Мы развивали высокодуховную культуру. Мы э, развивали наши самые национальные традиции. И самая национальная традиция это была поэтичное паути, кино которые баба Фрося не смотрела. А смотрела она сериал «Сваты», где хохлы были смешными. В результате мы получили ментально расколнутую Украину. Это пример важности гуманитарной политики. Но это то, что в принципе догоняющими какими-то мерами можно, наверное, наверстать. А еще, на мой взгляд, если это будет нормализовано, это вопрос уже даже не культурной политики, а национальной безопасности. Если это будет реализовано, если будет понято значение аутентичной культуры Украины, в том числе и массовой, в том числе и русскоязычной. Если будет понято, что месседж важнее, чем язык. Потому что, конечно, мова – это душа народу. Но если половина страны доведена за это время до того, чего не было в Советском Союзе, что сам, как Жванецкий говорил, что ты пытаешься ему что ей что-то доказать, и на какой-то момент понимаешь, что ей неприятен сам тембр твоего голоса. Вот э, русскоязычные Украине пытаются что-то по-украински объяснить, и в какой-то момент сталкиваются с тем, что ничего на украинском языке она уже не хочет э, воспринимать, потому что на языке, который ей был раньше просто, чуть более привычен, ей 15 лет говорили, что вот тот другой язык, это, язык, это фашистский язык. Это язык твоих врагов что это язык, на котором говорить ниже своего достоинства и так далее. Вот сегодня в обращении к русскоязычному населению яценюк перешел на русский. Наконец. Это то, что надо было сделать 20 лет назад. Ничего особенного. На этом этапе, я думаю, пока только дотационная политика с умным... И просвещенным менеджментом, издавать книги, снимать фильмы, может быть, какие-то организовывать не широкие ассамблеи, а по направлениям брейнсторминги какие-то и какой то конкретную отрасли, галузь там, составлять дорожные карты какие-то, а в принципе нужно опираться на реально действующих людей. В чем а, вообще талант-революционера? В чем, был, чем была там гениальность такого персонажа очень неоднозначного, как, допустим, товарищ Троцкий. Потому что он сумел выстроить Красную Армию, опираясь на... А, Средний менеджмент царской армии, которому не давал хода высший менеджмент. Грубо говоря, он выиграл войну у генералов с помощью полковников и майоров. Да? То же самое, очевидно, нужно делать и здесь. При этом вот я знаю людей, которые на своем месте совершают маленькие революции. Допустим, есть такой вот мой друг еще по Одессе, Ваня Козленко, который а, оказался заместителем, ее уволили, да, эту Катю, да? Или как ее? Копылову. Копылову. Уволили, он оказался ее заместителем. И, а он фанатеет на украинском немом кино. И он тихо, спокойно... А, таком режиме ежедневной работы, создает body of subject, создает массив, систематизирует и описывает массив украинского немого кино и пытается сделать это интересным в мире явления. И вот такой вот Ваня Козленко должен иметь в своих руках. Не его должность, а вот этот человек. Необходимый ресурс, потому что он пассионарный. Необходимый ресурс, необходимый какой-то штат людей, необходимый доступ куда надо. А какие институции нужны? Я уже сказал. Нужны новые театры, нужны новые музеи. И в это нужно инвестировать. Ничего особенного. Ничего особенного. А сколько обходился день Майдана, я не знаю. Я как-то посчитал, что а, за один день, а, а, когда вот свели, свезли тетушек разбирать баррикады, бюджета вот этого бессмысленного, идиотского перформанса из которого не получилось даже убедительной телевизионной картинки снафа не получилось можно было бы а, закрыть там, ну, процентов на 30 хотя бы тему современной коллекции украинского национального музея за один этот день о чем мы говорим мы говорим о суммах которые смешны в масштабах государства один а, неправильно поставленный кран который рухнул и э, удорожил мост, он его удорожил на сумму, достаточную для того, чтобы в стране открыть новую оперу или музей современного искусства. Просто вопрос, что у человека в сознании. Я же говорю, до сих, до сих пор, пока мальчики будут мериться машинками или самолетиками, не будет в стране культуры. А если мальчики поймут, что э, э, Щукин с Морозовым мерились тем, какой у кого Пикассо, что Третьяков, купец, старообрядец, достаточно консервативный семьи сначала ничего, никакого отношения к искусству не имевшего, выпендрился тем, что сформировал. Понятия русского искусства, которого до него не было. Вот были какие-то отдельные художники, а явления такого, как русское искусство, не было. Пришел Третьяков, оно появилось. Он выбрал команду, 50 человек, 20 человек, и начал все скупать на корню. Эти люди вздохнули, они стали уважаемыми обеспеченными людьми, они воодушевили еще несколько там, десятков человек вокруг себя, то, что они делали, помещалось в некий единый контекст и волоризировалось, в итоге возникло русское искусство. Благодаря э, прихоти одного купца. Более того, царь посмотрел на это и сказал, я тоже хочу лепить.